Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую всех, кто зашел на мой канал. Вышла на улицу. Сегодня католическое Рождество, 25 декабря. Хотела сфотографировать шары, которые я сделала в технике кимикоми. Так, по-моему, правильно называется. Но так пасмурно. 12 часов дня. А солнца нет уже давно, и снега нет. И новогоднее настроение создаю только тем, что делаю еще и новогодние игрушки. Много сейчас работаю, делаю переделки. А в перерывах для души вспомнила, что я покупала шары для того, чтобы сделать техники кимикоми. И вчера и сегодня утром быстренько смастерила из халата, который выбросила. Хотела выбросить на помойку, но поняла, что с него будет очень хорошо делать. И получилось такие шары. И это делается без эскиза. Я от руки рисовала. И получился такой цветок. Я делаю это первый раз. Это пробная работа. Не писала я на видео, потому что сама только учусь и осваиваю. И вырезая из халата разные кусочки по цвету, у меня получился такой цветочек. И этот шар тоже сделан из халата. Я вам потом покажу, какая расцветка. Но это все так от руки, без разлиновки. Это мне очень утомительно расчеты делать, чтобы были геометрические фигуры. А эта техника, когда так от руки, мне понравилось. Я уже поняла, как правильнее делать. Уже учла свои ошибки. И думаю, теперь еще не буду говорить, что именно, а то не сделаю. Попробовать еще один шар сделать. Такой расцветки я выбрасываю халат, но оказалось, что он очень хорошо идет на изготовление в технике кимикоми. И я еще планирую сделать такой новогодний шар. Раз я вышла на улицу, посмотрите, на реке в основном вода. Здесь есть тонкий слой льда, плюсовая температура. Если осадки, то в виде дождя. Так что очень непривычно, что нет снега, но это не только в Москве и Подмосковье, это во всей европейской части. Только наши кусты приготовились к холодной зиме. Все мы уже их обернули, но пока еще, видите, холода им не угрожают. Но не очень хорошо видно, потому что день, на окнах у меня уже сверкают звездочки и новогодняя елка. Приглядитесь, видите, там звезды сияют. О том, что Новый год скоро, у нас символизирует только Дед Мороз со снеговиком, который встречает нас у ворот. И традиционно мы наряжаем эту елку. Когда-то мы ее сажали, она была маленькая, а теперь уже какая вымахала, и до верхушки уже трудно повесить там игрушки. Но тем не менее огонечки и игрушки, дети любят наряжать эту елку. Она создает сразу рождественское настроение. Сейчас, наверное, время подводить итоги года, строить планы на будущее. Я сейчас очень много работала и параллельно думала, что было хорошего, что плохого в этом году, какие у меня достижения. И что могу сказать? Было и плохое, и хорошее. Если не касаться личной жизни, а именно итоги работы канала,
то сейчас, к концу года, количество подписчиков приближается к 50 тысячам, но этот результат меня не очень радует. Я считаю, что могло быть больше, так как темпы прироста подписчиков упали на 23%. Это по статистике я анализировала. И многие, мои, не могу сказать конкуренты, а просто каналы, которые одновременно со мной развиваются, уже достигли и 100, и больше тысяч, а у меня как-то застопорилось. И я ищу причину, в чем причина, почему так мало подписывается новых людей, почему не растет число просмотров, что-то, значит, не устраивает моих зрителей. Я в этом году сделала новую, как и планировала, сделала новую рубрику «Азбука бисероплетения». Вот, я записала, по-моему, 18 уроков. Вот, но особо прибыли мне эта тема не принесла. Но я думаю, что для многих это было интересно. Со временем, вот я уже сейчас 4 года как занимаюсь бисероплетением, могу с гордостью сказать, что достигла совершенства во многих вещах. И, конечно, мои видео, они перестали быть какими-то мастер-классами, потому что раньше я сама училась и показывала одновременно, как я учусь. И, наверное, больше это интересовало. Сейчас же у меня, я снимаю процесс создания уже украшений. Вот. Это уже интересно тем, кто владеет техниками и хотят тоже уже какого-то более высокого класса украшений добиться. Поэтому, наверное, меньше стало просмотров. Но меня всегда поражает, что совершенно не интересует, например, искусство, выставки. Это не привлекает художники. У меня канал-то ведь не рукодельный, я показываю свою жизнь. Да? Вот поехала на выставку, сняла. Пошла гулять, сняла. Что-то делаю, сняла. Да, я очень много работаю. В этом году у меня появились новые заказчики, которые дают мне старые украшения на переделку. Эта тема интересная для многих. Должна сказать, что да, и мне тоже интересно. Потому что все-таки, хоть я много материала докупаю к моим переделкам, но исходный материал все-таки заказчика. Вот. И среди переделок есть, на мой взгляд, очень много интересных решений. Вот. И мне это интересно, что-то новое придумывать. Я вот в эти дни просматривала, что я в этом году сделала. Вы знаете, у меня страница в Инстаграме есть. Там где-то уже тоже около 3000 подписчиков, наверное, набралось. И я просто не очень слежу за этим, точно цифру не знаю. Вот, там я пробежала, то есть что я сделала, конечно, кроме своих таких вот традиционных моих колье на бисерной основе, сочетание камня с бисером, это я очень люблю, и это мне, я считаю, удается. Очень было интересно несколько новых работ, которые у меня в этом году в разных вариациях я повторяла. Во-первых, это черный сатуар, который я делала для Юлии. Вот. И
Я потом очень много повторяла в разных как бы вариантах, но толчком для создания вот таких бусин, вот такой сборки послужил именно вот этот сатуар. Ну, я считаю, что я уже добилась в вышивке хороших результатов. И, конечно, моя брошь из пробки шампанского мадам Клико и с пуговицей от мундира. Это были интересные находки. Вот, и я тоже очень довольна этим результатом. Очень интересное решение вот двустороннего браслета. И я пробовала разные варианты, и мне все очень нравятся. Вот, тоже я считаю, что это достижение этого года. Ну, как я уже сказала, было много интересных решений вот в переделках. Вот, и что-то я взяла на заметку, и потом, наверное, буду тоже где-то в других работах использовать. Это что касаемо вот новых украшений. Безусловно, большая работа для меня, многозначащая, это когда я вышила оклад к иконе Богородицы. Это не очень интересно было для зрителей, но это было интересно мне и очень важно для меня. Привлекает и моя рубрика там разговоры о том о сём. Даже спрашивали, почему вы перестали беседы за рулем. Ну, беседы за рулем, разговор за рулем, это было, когда я возила внучку в школу, и каждый день я проводила за рулем по 80 километров ездила. И поэтому использовала это время для разговоров. Но сейчас, во-первых, уже запрещено, и ГАИ отслеживает это, и поэтому я за рулем уже не веду беседы. Я заменила разговоры у камина. Это намного комфортнее для меня. Попробовала я почитать свои воспоминания про коммуналку. Вот. Но здесь спорно. Не могу сказать, что там было много просмотров, но это было важно для меня, для моих внуков, оставить это как бы в наследство, потому что файлы, в которых я создавала уже на современных компьютерах, не читаются, а прочитать я долго собиралась, но все-таки, слава богу, это сделала. Вот. И те зрители мои, которые моего поколения, им было очень интересно, и это как бы воспоминания их тоже затронули душу. Вот. А те, кто помоложе, ну, это было неинтересно. Во всяком случае, были отрицательные отзывы. Ну, по поводу комментариев я не буду особо говорить, потому что я уже как бы адаптировалась к этому. Я уже не так реагирую на отрицательные моменты. Стараюсь уже перед сном не читать комментариев, чтобы не испортить себе сон, потому что я начинаю как бы думать. Вот. Ну, были моменты такие не очень приятные, ну и бог с ними. Так, у меня стала замерзать рука, так как я держу камеру. Вот, так что я буду уже в дом, наверное, заходить, и там продолжу разговор, если он вам интересен. Ну что ж, продолжим разговор вот на фоне моей новогодней елки. Что я еще хочу сказать по итогам прошедшего года? Ну, конечно, очень важным событием для меня была встреча с подписчиками. Вот. Это событие произошло в сентябре месяце, но готовилась я к нему
давно. И в этой идее поддержала меня Ирина Шайдова, которую вы знаете, я ее вам представляла, и многие теперь подписаны на ее канал. Мы подружились с ней, встречались не раз, и вот объединились для того, чтобы встретиться с подписчиками. И в рамках этой встречи я сделала выставку своих работ. Вот. Их у меня накопилось очень много, и я даже не отдавала какие-то, не дарила. Мне хотелось, когда я устрою свою выставку, чтобы они присутствовали. И слава богу, в общем-то, моя мечта сбылась. Я рада, что мне удалось объединить так много любителей бисероплетения, вышивки. И мы встретились, пообщались. Это оказалось очень востребованным. Я не знаю, хватит ли мне сил и средств еще раз организовать такую встречу. Дай Бог, как говорится, нам здоровья. Будем об этом мечтать. Может быть, и получится. В этом году очень многие мои подписчики открыли свои каналы. Я слежу за их продвижением. Вот, к сожалению, не могу всех вот так вот всем помочь, но я ставлю лайки, просматриваю их и надеюсь, что в будущем году они смогут продвинуться на этом, в общем, не очень легком пути. Вот. Я вас знакомила вот с Ириной Шайдовой и с Жанной Панцеровой, и вы видите, каких результатов они уже добились. Я очень за них рада, я у них тоже училась, и вышивку я уже освоила и благодаря их мастерству тоже. И, кстати, вот говоря о работах, вот, которых я отметила в этом году, я забыла сказать, что вот очень интересная работа была с кулоном из лабрадоритов, вот, который мне подарила Жанна Панцерова, и я их пустила в дело. И мне очень понравились эти украшения. Я уже в разных вариантах повторяла этот кулон, и, возможно, еще что-то придумаю, только уже не с лабрадоритом, а с жиодой. Я еще буду анализировать работу своего канала. На праздники приедет мой младший сын, я с ним посоветуюсь, что я делаю не так и как мне дальше развиваться. Он дока в этом вопросе. Он мне, правда, советовал уже сделать платную подписку, вот, но это как бы мне не подходит. Так же, как я вряд ли буду вести прямые эфиры. Вот у меня, во-первых, нет для этого оборудования, надо специальное место какое-то. Ну и не знаю, смогу ли я собрать много людей во время эфира и найти тему для разговора. Я по-прежнему как бы не собираюсь делать платных мастер-классов. Я не знаю, донаты я тоже не делала. И это не говорит о том, что я не нуждаюсь как бы в денежных средствах. Я не обращаюсь к вам с просьбами, ставьте лайки, пишите комментарии. Это действительно очень продвигает канал. Вот я понимаю, что YouTube перестал продвигать мои видеоролики. Наверное, что-то я делаю не так. Или я неправильно ставлю теги, или изменилась политика Ютуба. В общем, я буду думать над этим вопросом, потому что я считаю, что я все-таки заслуживаю уже большего количества
подписчиков. Конечно, может быть, не стоит говорить о материальной части нашей работы. Вот были такие высказывания со стороны подписчиков, что вы как на паперти стоите, просите свои лайки. Но мы же не просто так тратим свое время на создание мастер-классов, этих видео, монтаж, приобретаю там какие-то товары, рекламирую с Алиэкспресса. Да, мне хочется заработать. Я пенсионер. И вот это уже ведение канала стало моей работой и моим небольшим заработком. Возможно, если так дальше как бы будет, я буду уже не 3 раза выходить в эфир, а 2. Может быть, я сокращу количество эфиров, потому что здоровье не улучшается. Вот, и все время тратить на работу, а это же не просто так поболтать. Я же делаю украшения, заказы. Вот, и времени в сутках не прибавляется, поэтому я, возможно, изменю свою политику по эфиру. Может быть, у меня сегодня такое пессимистическое настроение, хотя я оптимист по жизни. Вот, ну, как бы задумаюсь о итогах. Да, год для меня был непростым. У меня были и потери, и я потеряла в этом году несколько человек из своих и друзей, и знакомых, и родственников. И очень я устала, конечно. Болела моя родственница, за которой я долго ухаживала, и это очень забирало у меня много моральных и физических сил. Вот Царствие Небесное, она недавно умерла, и сейчас как бы стало чуть-чуть полегче, физически полегче. Непростой год и был для моего мужа, он перенес 2 операции, это тоже как бы было волнительно для всех нас. Мы всегда надеемся, что следующий год будет счастливым, прошедший год провожаем и благодарим, что мы все-таки его прожили. И слава Богу, были и хорошие моменты, ну а плохие нас закаливают. Без этого тоже нельзя. Вот, и хоть 2020 год будет высокосным, вот, я все-таки надеюсь, что он будет хорошим. Думаю, что вы тоже на это надеетесь, и я вам всем желаю Новый год встретить радостно, весело, и чтобы все ваши желания исполнились. Загадывайте их в новогоднюю ночь. А мы, надеюсь, будем встречаться, как и раньше. Я вас жду утром на чашечку кофе или вечером в минуты отдыха. Заходите на мой канал. Я всем рада. Вы стали для меня уже друзьями. И я это почувствовала на встрече с вами. Как тепло вы все ко мне относитесь, как любите мои разговоры, мои украшения. Я бы рада была со всеми вами дружить, встречаться, если бы мне хватило на это сил. Вот. Спасибо вам за добрые пожелания в мой адрес. Это очень важно. Так что я единственное, что у вас прошу, ставьте лайки и продвигайте мой канал, чтобы мне было полегче жить, чтобы мне зарабатывать хоть маленькую, но копеечку. И я вам желаю благополучия, спокойной, мирной жизни, чтобы у вас были хорошие друзья, чтобы дети, внуки вас только радовали. Вот. И всего-всего доброго. И самое главное, будьте все здоровы.